Всем привет! Pro G4KD, двухлитровый двигатель Спартажа 3 или AX35, где-то с 10 по 13 год. В последнее время много видео снимаем и хотел бы еще раз показать очередное видео. Блок это от G4KD. Тут вот маркировочка есть, кому интересно. Вот она. Как вы видите, человек уже с дырой, то есть блок попал, то есть человек попал полностью на замену мотора. А все начиналось как обычно, вот как в моих других видео мы показывали уже, что стук, шум шел, ну ничего страшного, он, видимо, так же. Кто-то ему написал, сказал, как в комментариях писали, ничего страшного, я так езжу уже долго, ездите. Вот человек доездился, и что в итоге? У него лопнул шатун, просто разломился. Вот другие три оставшиеся поршня могу показать. Их состояние примерно похоже на то, что мы снимали при разборе тех моторов, про которые говорили, можно и так ездить. Говорили да в комментариях. Но вот, к сожалению, вот такие последствия вы можете для себя постичь, или как сказать. Поэтому, если у вас какой-то шум появился от любого двигателя, Kia, Hyundai, звоните, телефон будет в описании, приезжайте на диагностику. Доведете до такого, это в разы увеличивает стоимость ремонта. А вот коленвал с этого двигателя. Вот видно, как шатун бился. Вот его остаток еще. Пока не откручивали. Ну, судя по всему, там все хорошо. И отвалился он именно из-за задиров. Ну, я думаю, тут и так видно, что вообще прелесть какая, а не мотор. Да, долбануло с двух сторон. Здесь и здесь. Вот такой цилиндр. Естественно, это в металл. Так что еще раз подчеркну, не доводите, проводите своевременную диагностику, и будет вам счастье, потому что откапиталить двигатель намного дешевле, чем найти ему замену хорошую, адекватную. Потому что многие находят замену, и приходится эту замену опять капиталить. К сожалению, такая сейчас реальность на рынке. А почему полная замена? Потому что, смотрите, вот головка этого цилиндра. Точнее, вот он. Как вы думаете, можно здесь что-то спасти? В принципе, можно, но какие вложения нужны? Поэтому здесь блок, поддон, головка, все это уходит на помойку. Здесь остается по факту это может быть коленвал, клапанка и передняя крышка. Ну и 3 шатуна. По сути, ничего не остается. Так что еще раз, правильная диагностика своевременно поможет спасти вам ваш двигатель, ну и ваши деньги. Так что не пренебрегайте этим. Да, и не ведитесь на то, что пишут в комментариях. Да с таким стуком ездите сколько хотите. Это нормальная работа данного двигателя. Еще раз, не ведитесь. Вот задиры появились. Если бы человек их вовремя увидел эндоскопом, такого бы не произошло. И не пришлось бы ему менять двигатель в сборе. Ну а на этом сегодня все. Кому видео понравилось, ставьте лайки. Не забывайте подписываться на канал. И всем успехов и удачи на дороге.